Из Хибин снова в областной центр. В преддверии 101-й годовщины Мурманска наша съемочная группа узнала, что горожане хотят пожелать своему родному городу в день рождения. Желаю, чтобы у него всегда было чисто, побольше парков. И, наконец-то, хотелось бы, чтобы была набережная у залива. Уловов хороших рыбакам, естественно, потому что сам рыбак, В общем, всего хорошего. Побольше детских площадок, да? Да. И чтобы они были качественные, а не такие страшные, скажем так. И чтобы горки не были страшные. Пожелал бы цвести так же, как вот сейчас он к нашему удовольствию цветет. Кругом плитка, кругом чистота. Я очень доволен. Чтобы все было у нас хорошо, мирно, небо над головой. Чтобы люди, которые живут в этом городе, они улучшали его, улучшали качество жизни. Ну и всего самого наилучшего. Чтобы он еще больше процветал, стал еще больше, наверное, радостней, чтобы было позитивных людей здесь много. Вот мы вообще сами не местные приезжие, но в восторге от Мурманска. Больше новых домов, больше новых скверов, хороших дорог, в общем, более улыбчивых, как говорится, людей, ну и хорошей погоды в Мурманску.